Президент Беларуси Александр Лукашенко в очередной раз наехал на запоребрик, раскритиковав то, как РФ сотрудничает со своими партнерами в вопросе поставок углеводородов. Лукашенко опять не выбирал выражений и прямо заявил, что РФ поставила Беларусь раком в нефтяных вопросах, наплевав на всякие союзы. В общем, очередное свидетельство того, что с РФ не может быть абсолютно никакого партнерства, поскольку в вопросах торгово-денежных отношений в чисто деловом виде, без всех этих блевотных союзов и именованием себя братушками и сестрицами, у Путина и его гоп-компании морда просто просит кирпича, а не бизнеса. В случае же с Лукашенко остается только с удивленным лицом задаваться вопросом, а что он не знал, что РФ относится к нему только как к своему прихвостню, а не торговому и тем более равноправному политическому партнеру? Лукашенко думал, что Беларусь для Путина чем-то отличается от Украины только из-за того, что белорусский лидер дал забить Плешивому пару шайб в товарищеском хоккейном матче. Разве ситуация с газовым шантажом Украины на протяжении последних 15 лет не сняла с Лукашенко розовые очки наивности, что это когда-нибудь произойдет и с Беларусью? Только в данном случае с нефтью, а не с газом. А хотя подождем. Вполне возможно, что у Беларуси скоро возникнут и газовые проблемы. Сейчас Лукашенко лихорадочно выискивает альтернативу российской нефти и записывает слезливые видосики в стиле предводителей зеленых шариковых в Украине. Что, мол, старшие братушки обманули белорусов и не дают нормально заработать на переработке запоребриковой нефти, потому что последние подняли цены до мировых и выше. Ну, во-первых, дорогой Александр Григорович, кому вы жалуетесь? Кто вам поможет, если ваша дружба с РФ лишает вас потенциальных союзников? Если вы до сих пор ничего не поняли, то давайте тезисно пробежимся по вашему последнему заявлению и избавим вас от иллюзий в отношении московитов. Итак, начнем с очевидного. Вот вы говорите «Старший брат так не поступает». И сразу делаете две ошибки. Во-первых, никакой вы для РФИ не младший брат. В лучшем случае слуга, в худшем крепостной, которым вы станете в тот же момент, как только согласитесь на СССР 2.0, к чему вас упорно склоняют. Во-вторых, со слугами и крепостными очень даже так и поступают, так что не обольщайтесь. Далее вы говорите, что нельзя же нас держать за дураков. И снова ошибка. Конечно, можно. Нужно и будут вас держать за дураков, пока вы будете верить в увещевания Кремля, сказки про партнерский таможенный союз и возможность сосуществования с РФ в формате СССР 2.0 или союзного государства, как вы его называете. Также, дорогой Александр Григорьевич, вы говорите, что все это делается, чтобы надавить на Беларусь. Вот тут вы прям в точку. Вообще не придерешься, потому что так и есть. Но помните, вы ведь закрывали глаза и молчали в трубочку, когда то же самое проделывали с Украиной, когда шантажировали и откровенно выламывали руки по газовым вопросам, то сейчас знайте, так вам и надо. Потому что не извлекли вы тогда никаких уроков из так называемых взаимовыгодных отношений с РФ. Ну и последний ваш эвфемизм, что «Беларусь поставили раком». Вот тут тоже особо не поспоришь. Вы что, не в курсе, что это любимая поза братской любви со стороны РФИ? Именно так и будет выглядеть соседское взаимоотношение в СССР 2.0, в которое РФ вас любовно завлекает. Такое себе политическое доминирование, как вы выражаетесь, старшего брата. В общем, не на кого, товарищ Лукашенко, вам пенять, кроме себя любимого. Потому что заигрались вы в добрососедские отношения с откровенным врагом. Возможно, вам даже поздно записывать гневные видосики с псевдопатриотичным отчитыванием чиновников, которые должны защищать интересы страны, и слезливые видео для прессы, где вы жалуетесь, что РФ вас кинула. Самый действенный способ сейчас повлиять на Московию – это вытурить из страны все военные базы вашего братушки и менять курс на западный мир, а не этом богом забытый улус. Это ваш единственный шанс
отпетлять от беды, которую несет и уже принес этот Мордор всем своим так называемым родственникам.